Причина свиста вот здесь вот, в обгонной муфте, в этом ролике генератора. Большинство думают, что виноват ремень. Нет, ремень не виноват. Виновата вот эта вот муфта, которая заклинивает, отсюда и характерный свист. Обычно это происходит после 120, у кого-то после 140 тысяч километров приходится менять вот эту обгонную муфту. Стоит она недешево, около 5000 рублей. Но именно благодаря ей вы уже не будете менять так часто ремень. До использования этой обгонной муфты ремень менялся примерно после 30-40 тысяч пробегов. Теперь же ремни ходят больше 100 тысяч пробегов. Даже у некоторых после 140 тысяч пробега ремень в хорошем состоянии. В одну сторону крутится? Да, второй блокируется. Такая конструкция нужна, чтобы после сбрасывания оборотов генератор продолжал вращаться для уменьшения нагрузки на ремень, для уменьшения нагрузки для натяжителя. Это позволяет увеличить ресурс ремня и натяжителя.